Привет, сейчас будем тест ЭПР. Чуть-чуть подождем, сейчас он сработает. Внимание, пожарная опасность. Всем покинуть помещение. Вот сработал ЭПР, видно. Внимание, Все, я отомкнул. И там уже ЭПР отпустился автоматически. Все. Сейчас нажмем серый ЭПР. Тут он с задержкой, вот. Так он не сработает. Он только с задержкой. Внимание, пожарная опасность. Всем покинуть помещение. Внимание, пожарная опасность. Всем. Все. Сейчас мы откроем, посмотрим там, что там творится. Вот, красный проводок это ведет к пожарной кнопке самой, вот. Чтобы посмотреть, КПР. Вот, на. То есть, когда мы ее нажимаем, вот еще раз можем протестировать. Сейчас будет говорить динамик сразу. Внимание, пожарная опасность. Всем покинуть помещение. Все, можно еще потратить раньше времени. Еще вот эта кнопка можем протестировать. Тут задержка. Уж смотрите. Сейчас мы можем. Вот пока кнопка работает. Серая кнопка. Так, тут есть, вот, отлично. Сейчас. Внимание, Короче, ребят, я задерживать не могу, просто тут тяжело немножко. Так. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.